которые проводятся для подготовки всех наших населенных фондов, к Россиинезимному сезону. И все боевые точки, которые есть в районе, намереть на себя, что мы в этом году учетка сможем дополнительно реализовать те планы, которые руководство района районного совета для себя определили. Также разобраться, что у нас творится с расчетами за газ. Потому что начало этого сезона зависит в том числе от уровня расчетов, как мы сможем погасить накопившуюся многомиллионную задолженность за определенный газ. Слово для доповеди надеется государству Владимиру Михайловичу, вовеку районного жанра администрации. Уважаемый Михаил Маркович, уважаемые участники Областного штаба. На сегодняшний день выполнен в районе весь комплекс организационных мероприятий по подготовке хозяйств и социальной сферы земли. Членам областного штаба предоставлены документы согласно требований государства и администрации по этому вопросу. Поэтому позвольте не останавливаться на теории, а сразу перейти к практике. Следует отметить, что благодаря четкой координации областным штабом деятельности нашей администрации, глубокому пониманию проблем, нам уже удалось на практике реализовать ряд вопросов по улучшению функционирования жилищно коммунального хозяйства в социальной сферы. На сегодня план по подготовке к зиме выполнен на 25%. Код вот выполнения, уважаемая Михаил Маркович, уважаемые участники штаба, предоставлен на графике, из которого видно, что темпы выполнения работы подготовки к зиме у нас нормальная. На сегодняшний день план выполняется 25 процентов. Топливный комплекс в районе предоставлен Карачевским филиалом «Харьковгаз», который обслуживает 36 тысяч абонентов. Уровень расчета всех потребителей на 15 июня составляет по природному газу 116%, в том числе население 118%, Местный бюджет стоит 0,3%. В филиалом «Харьков Газ» разработаны и проводятся все мероприятия по повышению надежности газообеспечения потребителей и допущения аварийной ситуации в зимний период. Сегодня его выполнены на работу на общую сумму 162 тысячи рублей. Остальные же мероприятия будут проводиться в июле-августе месяца. В Ярочевском рейсе выполняется план капитального и технического обслуживания в полном объеме. Уже отремонтирована 34 трансформатора, 30 разъединителя. Проведена замер на 48 аварийных распор, еще при замены 50. На эти цели Облэнера потратила 161 запланированных средств, что, конечно, нам очень приветствуется. Ведутся работы по строительству линии 110 кВт Черкасского Завая, под эксплуатации планируется на 1 октября строится. Приступили к строительству заболотной линии 110 километров врачи Победа. Расчеты по оплате потребителей района за электрическую энергию на 1 июля у нас данные составляют 104 процента, в том числе население 99. Теплоотвлечение района осуществляется двумя филиалами Харьковского областного коммунального предприятия и дирекции развития инфраструктуры в обслуживании которых находится 16 котельных, 3 распределительных станции и 30 километров тепловых сетей. По состоянию на сегодня 31% теплохозяйства подготовлен. Проведено испытание 45% тепловых сетей. Код подготовки отрасли теплоснабжения района не вызывает беспокойства, и все работы будут закончены в основном на Доброго Якщо говорити одне веречення, то всі навчальні за району до опалювання будуть готові. Якщо більш конкретно, то на сьогодні є готовність становитися 35% сутки, і не запланований видатків також, тому що в навчальних закладах сьогодні ще продовжується озвуча компанія. Звичайна підготовка до зими значно прийшли у нас після завершення цієї злочин компанії. На виконання заходів по підготовці до зими у нас щотижня проводяться. заседания рабочей группы обязуется стать справ та же будет территории коллектива. Из звездных же финансования мы планируем провести также приступили до проведения ревизии запирной арматуры, повыдет плодин углевого газа, тепловой электричной энергии, поставщение плодной горячей воды та и другие необходимые заходы, которые также будут сделаны до начала обратного сезона. Уважаемый Михаил Маркович, уважаемые члены штаба образования, хочется сказать, что в районе нашем благодаря очень активной помощи нашей администрации районного совета осуществлена полностью совершена поставленная вами задача по созданию единого медицинского пространства. Все 30 наших лечебных заведений района объединены в единую систему, что дало возможность оперативного управления как материальными ресурсами, так и оказанию лечебной помощи, в частности реализации нашей районной храмы 10 минут до доезда приема. От Сванка, до mm -hmm. Ну и говоря о подготовке к зиме, я хочу сказать, что активнейшее участие в этом нам помогает местное самоуправление. Все председатели советов делают все для того, чтобы их лечебные заведения, несмотря на то, что они нервные на финансировании, были вовремя подготовлены к зиме. Скажу сразу, что я еще раз убедился в том, что... Правильно было решение оставить руководство района работать еще на одну Мне нравится сам подход, мне нравится то, что здесь не ждут помощи только из государства или от области, но и сами находят возможность финансировать отдельные объекты. Где-то получается лучше, где-то хуже, но такая работа есть, такая работа имеет определенную систему, что не может не работать. Главная наша задача сегодня качественно подготовить все объекты, которые есть в районе, к развитиному судору. Отдельные. Должны быть на 100% готовы к зиме. Расчеты за нас должны раз и навсегда стать в список приоритетных задач. Мы должны привыкнуть к тому, не будет стопроцентных расчетов за раз, не будет вовремя подано на Что касается классификации Я встречался на этой неделе в Киеве с руководством МАГА. И мы достигли предварительной договоренности о том, что Кальковская область получит приблизительно от 30 до 50 миллионов гривен по тем договорам, которые уже несколько лет не исполняются. Эти деньги все пойдут на нужды районов Харьковской области, на нужды городов. Я вообще хочу сказать огромное спасибо жителям Бегачей, да и всего района, за понимание проблем Харькова, за то, что длительное время находили возможность тесного сотрудничества и решили для города Харькова очень важную задачу. На сегодняшний момент проблемы с вывозом и складированием у Харькова, благодаря Грачевскому району, города Грачам, на ближайшие 6 лет Образование мне очень понравился доклад. Если у вас все будет так, как вы их рассказываете, я думаю, проблем с что не По дорогам. По дорогам. Значит, я разговаривал Владимиром Ухрахудора, Владимиром Федоровичем Демишкаром. Значит, его мнение о он в Харьковскую область. Следующее. Дороги в Харьковской области худшие в Украине. Это не худших. Техника, которая находится на балансе у Огола Автодора, одна из лучших по состоянию. Финансирование из областного бюджета на приобретение тех или просто поддержку оба автодора на протяжении многих лет практически не уливает. Мы будем менять эту ситуацию. Без внимательного отношения к своему Богу Автодору, без дополнительного финансирования, хотя бы 2-3 миллиона в год, мы так разговаривали с руководством Автодора, сложно будет сделать так, чтобы мы гордились нашими здоровьем. Спасибо. Благодарю всех за работу. До свидания.